Теремок ТВ. Мы живем в России. Российский флаг бело-сине-красный, а герб – двуглавый орел с Георгием Победоносцем на груди. Наша столица – Москва. А столица Югорского края – город Ханты-Мансийск. Под землей здесь лежат настоящие сокровища: нефть, газ, золото, железные руды, медь. Всего и не сосчитать. Один из коренных югорских народов – ханты. Ханты – замечательные охотники и рыболовы. И это неудивительно. В тайге и тундре водятся медведи, рыси, росомахи, горностаи, соболи и белки. В реках и озерах плещется рыба, осетры, стерлядь, сиги и ряпушка. В Югории длинная суровая зима, поэтому ханты с нетерпением ждут весенний праздник птички-трясогузки. Все радуются долгожданному теплу и солнцу. В этот праздник детей угощают вкусной кашей с кедровыми орехами, а из теста лепят маленьких птичек. А девочки машут руками, как крыльями, и танцуют. Сказки детям здесь рассказывают всегда, а не только в праздники. И каждая сказка – как драгоценный камень-самоцвет. Когда-то лисы почти не отличались от людей. Лисы были белого цвета и одного роста с человеком. Жили в чумах, как добрые соседи дружбу с человеком водили. Но однажды все изменилось. О! В одном далеком стойбище на берегу реки жил лис. Работать он не любил. Своего соседа, ковшичана, часто обманывал. Вот ковшичан приготовил суп, несет угостить. Ой, вкусно! Да еще, больше нет. О, еды на тебя не напасешься. Еще и посуду не моешь, бездельник. Обиделся лис, решил проучить ковшичана. Догнал его и говорит: «Ковшичан, а мы засиделись в стойбище. Может, поплаваем по реке? Вдруг найдем что-нибудь вкусненькое. Припасы на исходе, хоть своих оленей режь». А если заблудимся? Со мной не заблудишься. Мы челнок будем ставить носом в ту сторону, куда путь держим, чтобы не заплыть обратно. Ага. Плывут лис с ковшичаном по бурной реке. Давно не видел ковшичан такого разговорчивого приятеля. Смотри, смотри! Какая красота! Замороченный ковшичан молчит. Птичьи гнезда проверить надо. А как здесь рыбы много! Устал, ковшичанушка? Давай остановку сделаем. Отдохнем, сил наберемся. Лёх, поспи, а я пока костер разведу.
только Ковшичан заснул, лис повернул челнок носом в обратную сторону. Ковшичан и не поймет, что теперь они поплывут обратно. Вот проснулись они утром. Подходит к лодке. Засомневался Ковшичан. Слушай, лис, мы ведь в другую сторону плыли. Нет, нет, смотри, носом-то лодка туда стоит. Делать нечего. Согласился с хитрецом. Причаливают они к берегу. Вот, вот, смотри, как раз та поляна, где я оленей видел. Ковшичан смутился. Нехорошо есть чужих оленей. Да ешь, ешь, считай, что я угощаю. Ковшичан не устоял и согласился. Так друзья пировали неделю, пока не изжарили всех оленей. Вдруг лис говорит: смотри, Ковшичан, что я тебе покажу. Подходит Ковшичан, смотрит. Это же мой чум! Это было мое стадо! Затаил обиду Ковшичан. Решил проучить лиса-обманщика. Пришла зима. Ударили морозы, выпал снег. Отправился Ковшичан в лес копать яму для ловли зверей. И тут в его голове созрел план, как лиса наказать. Пойдем вместе поохотимся на кабанов. Вдвоем веселее, да и добычу выслеживать легче. Обрадовался лис. Впереди бежит, торопится. Да где ж твои кабаны? Кажется, тут давно никого не... Провалился лис в яму, незаметную из-за снега. Ковшичан, неси веревку из чума. Попался. Я замерзну. Забыл, как моих оленей съел. Теперь посиди тут, как следует. Но не злое у Ковшичана сердце. Сосед все-таки, хоть и обманщик. Заспешил он к себе в чум за веревкой, чтобы лиса спасти. Сидит лис в яме, ежится от холода, стучит зубами. Вдруг, как снег на голову. Попался. Очень надо. Лучше уходи отсюда и не мешай. Говори, что ты тут делаешь, а не то буду тебе снег на голову сыпать. Ладно, ладно, скажу. Не стало мне удачи на охоте. Вот решил пошаманить, духов задобрить. Попроси духов из-за меня. Да? А ты скинь мне длинную толстую ветку. Она будет моим шаманским деревом. Кабан сломал небольшое деревце, опустил его в яму, а лис по нему ловко взобрался наверх. Возвращается Ковшичан с веревкой, заглядывает в яму. Совсем перепугался Ковшичан, что соседа погубил. Ну и лис, никак его не перехитришь. Ну и ладно, зато и я в накладе не остался. На поляне лис видит одинокий медвежий чум. Там хозяйничает медведица. Дождался, когда медведица отвернется.
Только был лис собрался полакомиться добычей, как увидел стаю голодных волков. Вас, братцы, много, а мне и одному мало. Что ты тут делаешь? Решил полакомиться. Это как? Научи нас. Надо крепко сжать зубами кончик своего хвоста. По всей его длине и проступит. Вкусный, питательный жир. Голодные волки так вцепились в свои хвосты. А это что? Не уйдешь от нас! Добежал лис до стойбища, надел меховую парку, накинул на голову капюшон и заглянул в чуб. Друзья ковшичана собирались полакомиться свежим кабанчиком. А вот и сам ковшичан. Не узнал он лиса в чужой парке. Увидел тут лис, что волки идут. Что бы придумать? Как закричит в притворном ужасе. Это же волки! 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 Это же мой сосед лис. Он моих оленей съел. Хватайте его! Взобрался лис на дерево. А тут и люди с огнем. Взмолился лис. Огонь, огонь, не жги меня всего. Жалься надо мной. Оставь меня живым. Ну, хоть маленьким, зато живым. От того, каким теперь он стал, люди засмеялись. Громче всех ковшичан. От нашего хитреца и пошли нынешние лисы. Маленькие и рыжие, будто огнем прихваченные. Людей и волков с тех пор стороной обходят.